Алло? Азат? У вас какие новости за сутки? Ну, я за этим столом сижу уже более 10 лет. 10 лет. А до этого у меня и столов-то не было, и рабочего кабинета не было. Вот мы два брата росли сиротами. Вот, и сама жизнь, да, детские, вот, тяжелые время детства мы пережили. И мама наша бедная, да, воспитала. Мы все видели, как она все это боролась с жизнью, чтобы прокормить нас. И мы сами тоже были участником вот этого процесса выживания. Через 50 лет я ищу дорогу. Я нашел коня! Вот он такой. Всю детство вот так вот. Брал вот так. Как вот так, и меч. И катался. Смотри. По всему миру. Вот наш мир ограничился тут. Видишь? Ребят, это мой мир. Все. Дальше уже что там, черт знает. Чтобы дойти до цели, надо прежде всего идти. Очень просто. Но этот человек относится с большим уважением и очень любит труд, можно так сказать. И он получает, мне кажется, очень большое удовольствие, когда в компании работа кипит. Здесь одна смена, да, как работает? Слабо одни смены, да? Успевать. Спокойно, да, справляйтесь. Да? Человек обладает очень таким большим, можно сказать, неиссякаемым источником энергии. Он готов с ним поделиться, да, и нас всячески заряжает этой энергией, позитивом, заражает идеями, и вот мы за ним тянемся. Человек очень хороший, прогрессивный, мудрый. Мне нравится с такими людьми работать. Вас многие боятся? Ну, как это бояться? Не думаю, что бояться. Просто есть правила, есть требования. Я никого не боюсь. Я боюсь только перед своей совестью и перед Богом. Раньше вот такой стиль управления. Кричать там, всех шугать там, орать там. Вот этого сейчас я стараюсь убегать, да? А он строгий? Да. Сейчас, да, здесь ремонт идет. Ремонт всех кабинетов. Сейчас вот зайдем в бухгалтерию. Здравствуйте, девочки. Здравствуйте. Для людей одинаково, что рабочий, что дворник, что директор, да, он как-то хорошие вещи делает для всех одинаково и заботливый. В плане, вот он утром на работу, когда все приходят, ну, как у него иногда бывает, такой обход делает на предприятии, как-то он по работе не спрашивает, сразу начинает спрашивать, как здоровье, как дела там. У тебя стол есть, да? Да, внизу. Хороший стол есть, да? Да, большой стол. Это просто временно. Да. Ну чего, нормально. Слабость есть. Ну, я немножко вспыльчивый человек. Вот этот вот стереотип мой сломать и немножко быть гибким, да?
Первую бочку, по-моему, в 93-м году. В 93-м году мы начали. На базарах, на Ошском базаре. Бочку из-под капусты, соленые капусты нашли старые. Его ремонт сделали и начали продавать. Начал бизнес, когда мы были маленькими, и это начиналось у нас дома, в селе Гашан. И помню, когда он поздно приезжал с работы и просил нас, детей, помогать. И пример рассказывал о своем детстве, как он трудился, работал, и нам говорил, что надо трудиться с детства, работать, не спать. Ну, наверное, судьба, что мы его сохранили, это благодаря маме. Опять. Вот она, эта женщина сама не понимает, что она наделала. Мы уговаривали ее, давайте переедем в город, и мы начнем бизнес и так далее. Нам некогда будет приезжать и так далее. Нам настолько было обидно, что этот напиток продавался возле туалетов, возле каких-то там грязных там мест, переулках. Что мы должны делать? Мы должны поставить его наравне со всеми напитками, которые сегодня продаются. И сегодня он имеет свое место. В своем деле, я считаю, я достиг определенного успеха. Я не знаю, кто народ должен назвать звездой. Я лично о себе не могу сказать такого. А вас узнавали когда-нибудь? Ну, кто узнавал? Как на улице? На улице, ну, я не знаю, редко когда меня узнают. Я же не публичный человек. Саламатсың, шароварбу? Арин, ты какой хочешь? Маленький аралаш. А вы его не узнаете? Маленький аралаш. Узнаете? Кто? А? Спроси, А, кто? я говорю. А кто это? А если вы говорите, узнаете? Это директор вашей компании. Рахмат, уят кылбай. Билет иштебайт. Қандай? Келчизм? Давай, пей. С рук бей. О, давай, еще давай. Что как пить? С душой или С душой, как я конечно. обычно? Как я обычно, это в 2 раза сильнее, чем С душой, с душой. Просто с душой. Да, от души надо кайфовать. Кайф получать надо. О, кайф. Ханема, ханчо, да. Оставляйте, это мое. Вот прикольчики, да? Товарищ генерал, он уникальный человек, живущий в уникальной стране и делающий уникальные технологии. Шуро – это такая компания уникальная, которая благодаря технологиям, я считаю ее инновационной компанией, и Джумадил Баке, он один из таких вот новых инноваторов. Это наш Стив Джобс. Так, Нурдин, ну как после этого? Нормально, да? Да? Реакции людей. Ячмень, кукуруза, пшеница. Вот. И сразу видно, все сделано. Многие спрашивают, а так наглядно, все, вопрос исчерпан. Мы подумаем культурную ценность нашего народа, кыргызов. Это как возрождение традиций, да, наших предков в качестве национальных напитков и так далее. Вот, ну, короче, я занимаюсь тем, чем мне нравится. В этом смысле я счастливый человек, не богатый человек. То есть я всю свою жизнь посвящаю именно этому. Это есть счастье, это есть богатство. А деньги, всех денег все равно не накопишь. Есть такое природное качество, как ирония, юмор, самоирония иногда. Саламатсың, қандайсың, Рай? Я здесь даже не успеваю знакомиться. В маркетинг зашли одни девочки, в бухгалтерию зашли одни девочки, сюда заходим одни девочки. Когда я был в Бельгии, легли в гостиницу, и ночью мне захотелось зайти в туалет. Я в туалет вышел, вместо того пройти в Испанию, я прошел в эту дверь.
Так, ну, нечаянно, вот так. Взял и закрыл, и все. И... А где кровать? А кровать нет. Это коридор. Я кое-как нашел лестничную клетку и начал спускаться вниз. Я помню, где-то там внизу, да? Ресепшн, да. Представьте, как в виде я пришел. Я в трусах пришел. В общем, когда мы к нему обращаемся, ну, я ему так вот в прикол по-военному обращаюсь иногда. Товарищ генерал, обстановка, говорю, на пати все нормально, туда-сюда, все идет хорошо, Азиз Абакиров, в общем, все в порядке. Жду дальнейших указаний. И он как Наполеон вот так вот руку делает, особенно мне это нравится, его такое выражение. Продолжайте. Мы с ним 10 дней жили в одном номере в гостинице в Тбилиси. Утром, когда мы просыпались, шли на завтрак, он всегда говорил: вот я принимаю холодный душ, вот тебе тоже совет. Но это был декабрь месяц, на самом деле, и очень сложно было принимать этот холодный душ, но я делал вид, и чтобы показать, что я тоже как бы причастен к здоровому образу жизни, говорил: да, вот я тоже, видите. Я очень удивился, когда он рассказал, что зимой принимает такие ванны из снега. Это очень удивило. Тогда я понял, что этот человек действительно не на словах, а на деле хочет пропагандировать здоровый образ жизни. Как вы часто это делаете? Каждый день. И не заболеваете никогда? А почему я должен болеть? Это мое любимое дело. Ну, руководитель должен быть примером в деле. Мы в офисе иногда периодически проводим зимнее время с закаливанием. То же самое купание снегом и водой и так далее. Во дворе. Прям там же готовят чан с ледяной водой, что вода не то, что такая просто вода, но там прям со льдом. Потом еще он ныряет же в снег, обтирается, а потом еще и берет эту ледяную воду, прям ведро с водой, и вот так обливается. Закаливание, быть здоровым – это главное условие на то, чтобы я что-то успел сделать. Здрасте. Здравствуйте. Как дела у вас? Ничего, Как доехали? спасибо. Супер, хорошо. Кататься будете сегодня? Конечно. Загорный Кыргызстан. Кыргызстан – страна горных лыж. И вот так. Давно вы на сноуборде? Уже 4-й раз. 4-й раз? Как получается вообще? Нормально. Обычно я вот так перед ним ехал, а сейчас я буду только... Попробуйте, да, левую сторону, лево, право, да. лево, право. Я сейчас будет. попробую. Что хотите на сноуборде? Прям профессионально кататься? Конечно, профессионально. Я хочу чувствовать себя, свое тело, свое движение полностью корректировать. А прыгнуть можете? Ну и буду прыгать потом. Я на лыжах прыгаю. Ну, в Кыргызстане, что мне нравится? В Кыргызстане есть хорошая природа, хорошие люди. Все богатства есть в Кыргызстане. Только надо потрудиться, и все можно здесь. Хорошую жизнь можно создать в Кыргызстане. Ну, у вас оптимистический взгляд в будущее по поводу страны? Да, оптимистический, да. Оптимистический. Вы, наверное, в молодежь верите, да? Да, молодежь верю. Хватит болтать, займитесь делом. И еще очень хорошее качество Джумадул Байкея в том, что есть очень четкие принципы и ценности, которым он следует. И такие ценности, как семья, ценности, как дружба, ценности, как честность, да, порядочность, открытость – это именно те
те вещи, которые, я думаю, что каждый человек, который общается с Джумадул Байке, он это видит и чувствует. Дуду. Я. Дуду. Жуду мен жуадым. Ох, вкуснято. Устремленность есть. Он никогда не останавливается на достигнутом, всегда чего-то хочет нового. Вот какой ему идея в голову придет, он обязательно должен ее реализовать. Вот карликовые яблоки, вот это весь сад. В этом году я посадил весной. Весь вот этот яблок в этом году посадил. Карликовые яблоки, видите? Вот эта дочурка прямо, которая достает, все рвет, срывает. Много было здесь, вот она посрывала все. С утра встает и сюда приходит. Япония нравится. Народ. Народ тоже интересный, очень интересный. Потому что трудолюбивый народ, как муравьи работают. Элементарно там друг другу, чтобы кто-то кого-то обидел, там, наверное, нету так, ну редкий случай, да? Настолько они вот, друг к другу с уважением относятся ко всему. Гостям тем более, с друг другом тем более. Это высокая степень культуры. Я познакомился с Джумадилом 2 года тому назад. У меня было очень хорошее впечатление о нем, потому что он добрый человек, он простой человек, и с ним очень легко общаться. В прошлом году, 11 марта, как вы знаете, произошла трагедия в Японии. В то время Кыргызстан оказывал помощь Японии, в частности чистой питьевой водой от компании Шоро. Джумадил сказал, что может дать 40 или сколько угодно тонн, но поскольку самолет был небольшой, вместилось только 25. Мы этого не забываем, и это характеризует его как человека. Такие добрые люди редко бывают в мире. У него есть такое слово «джумок». Сказка. Он когда начинает какие-то проекты говорить, или что-то, какая-то идея появилась, у него вот это слово «джумок», это так звучит для всех как-то, что в сказку он призывает людей. Джумок, кайф, да? Керемет, джумок там, да? Кайф. Жизнь дешевая был керемет. Здесь будет строение, здесь будет пещеры, здесь будет юрты, здесь будет каменные дома, шалаши, там, алачихи, там. Короче, здесь целый комплекс будет. Вон юрта, видишь, вон там уже. Вот над это место я много думаю, ну, разные есть у меня названия. Я сейчас не остановился на чем. Мечтаю, чтобы это место было один из лучших местностей в плане, в туристическом плане, да? Когда мы работали на стройке, ну, сами знаете, он человек такой, что все должно вокруг него кипеть. И один раз на объекте смотрим, там эти отделочники ложат такой камень, ну, гранит, камень, бордюры, что ли, и как-то у них работа идет не так. Он прям вскипел, подбежал к этому рабочему, выхватил у него мастерок, этот камень, начал сам ложить, говорит, вот так ложите, вот так. Жизнь без труда, без тяжести, без проблемы, она уже теряет свой смысл, да? Вот ровно жизнь – это не жизнь. А жизнь – это падение, подъем, там, проблемы, какие-то конфликты. Вот самый главный смысл жизни – это выживание, побеждать все трудности и приспосабливаться. Но он не привык сдаваться, я так думаю, да? Он любит побеждать и любит честную борьбу, так сказать, да? И старается всегда выйти с ней с честью и победить. Также он имеет такую, можно так сказать, харизму, да? И объединяет вокруг себя людей, создает команду, которая это помогает, способствует достижению его целей. Ну что, ребята, давайте, а?
У него всегда было такое стремление учиться, познавать новое, и поэтому, наверное, он вот чаще с молодыми общается, с молодыми людьми, потому что они как более креативные, более грамотные. И вот у меня сын старший, он живет в Москве, работает, и он с ним общается. Вот приезжает в Москву, они всегда встречаются, он сюда приезжает, здесь встречается. И недавно мне звонит, спрашивает, сын приехал? Я говорю, приехал, я хотел с ним встретиться. Вот. И получается это, я как бы уже как не при делах, получается. Ой, бала, бері Асқар, аяттан аттың кемде? Ермек, сен Сталбектен кейінгісің, де? Ең кішісің бе? Ермек, я? Сталбек, Алмаз. Вот у этого парня, у отца, я работал помощником Чабана 1 год. Пастбище вот здесь у нас место, и зимовка по ту сторону реки, вон гор не видно оттуда. Вот, Ермек, вот его сын. Джумадул Байке сам по себе очень интересный человек тем, что он не только делом, не только словами, но и делом показывает, каким должен быть джигит сегодня, несмотря на его возраст. Его активность, его желание жить, она заражает всех нас, молодых, которые вроде должны, наоборот, заражать сегодня взрослое поколение. А это делает он нас. Встречаясь с молодыми людьми, которые хотят увидеть, допустим, живой бизнес, живого человека, управление, и что вообще у нас происходит в компании. Я всегда открыт. Какие вопросы интересуют, я готов им ответить, я отвечаю. Я сегодня читаю Ли Куан, это сингапурская история. Как Сингапур стал. Да, ну этот человек-основатель. В последние годы я начал читать очень много книг. Но главная задача была передо мной, как вот уметь управлять многими людьми. Когда у тебя в компании очень много людей, как управлять, как успешным сделать компанию. Вот эта проблема всегда мне передо мной стояла и сегодня тоже стоит. Конечно, каждый день очень много вопросов. Самое главное. Самое главное, страна, моя страна, Кыргызстан, когда станет на ноги, и когда будет настоящая реформа. Политику не должен идти бизнесмены, которые себя считают настоящими, да? Вот. Ну, для этого есть там другие люди, которые могут политикой заниматься. Каждый должен заниматься своим делом. Я себя нашел в бизнесе, да? Сколько лет вы уже спокойно не спите? Спокойно? 20 лет. 20 лет, да. 20 лет. Машину люблю, ездить люблю. Я хорошо ездил, между прочим. Я себя хорошо чувствую за рулем. А когда кто-то едет, да, я не так комфортно себя чувствую. Редко, когда водители мне нравятся. Вот мой сын хорошо ездит, мои дети нормально ездят. Я не боюсь. То есть нет дискомфорта, да, уверенность. Было время, да, я ездил, вообще быстро ездил. В молодости, да, бывало очень много. Я вообще быстро, люблю вообще быстро ездить, шустро, быстро. Как-то мы поехали в горы, на Сусамыр, на рыбалку. И там надо было проезжать несколько мостов, а вот многие мосты уже были разрушены. А у него тогда была Нива, это еще вот, начало 90-х годов. И он решил показать умение водить в экстремальных ситуациях. Был мост, ну там на мосту это уже настила не было, а было 2 доски, надо было эти доски переставлять. Ну он, наверное, подумал, что я буду по этим доскам ездить, переставлять. Я лучше через реку проеду. А у нас был фотоаппарат, он сказал, снимайте, как я буду форсировать. Он начинает эту реку форсировать, вода через капот переливает. А мы так, наверное, засмотрели, что забыли фотографировать. Он на тот берег переехал и спрашивает, ну что, сфотографировали? Мы говорим, нет, забыли. Он говорит, я тогда пошел назад, говорит, опять форсировать.
любимый велосипед. Я на перевале Бедель. На высоте, да, 3500 метров. Кушать дают? Дают. Город мне тут подстав камень. Вот ты давишь прямо. Неудобно становится. С сыном. Это мой новогодний был Балмаскрат. Вот, и там, да, Вираты. С сыном быть, я думаю, не трудно. Он всегда учит, советует, никогда не ругает, если я ошибаюсь или какие-то. Ну, я чувствую большую ответственность, потому что вопрос преемственности стоит, и я стараюсь продолжить его дело, потому что бизнес несет социальную нагрузку, возрождение традиций предков. Семья для каждого человека, гражданина, это важный аспект. Для всего. Кем бы он ни был, кто бы он ни был, кем бы он ни стал. Ты обязан создавать хорошую семью, потому что это ячейка хорошего государства, да? Я всегда говорю, бизнес легче создать, чем семью. Ну, для меня важнее сейчас вот эта социальная ответственность, которая передо мной стоит, где работает несколько десятков семей. Это в масштабе общества и так далее. Я считаю, это важнее. Поэтому если я сегодня начну Феррари себе, да, покупать, это будет вообще смешно, да? Это неразумный поступок будет. Я лучше эти деньги я вложу на развитие. Конечно, я считаю себя богатым в нематериальном смысле, да? Вот. Я богат интеллектуально. Вот она, рынок. Я жалею, что я получил позднее образование. Это жизненная ситуация, ну, непонимание, да, тогда. Это, что такое образование, насколько оно нужно, важно, ну, не понимал. У меня другие интересы были тогда, другие ценности, да, в детстве. Вот. Если я бы знал бы тогда, вообще такие. Вот. Элементарную историю я не читал. Смешно. Понимаете? Ни одну художественную литературу я не читал в детстве. Для меня вот домашнее хозяйство, игра, работа, игра, вот это для меня удовольствие предоставляет. Он всегда говорит, жизнь прекрасна, всегда говорит. Никогда не надо отчаиваться, всегда, говорит, в жизни есть прекрасное все. И, как говорили всегда наши деды, да, с такими в разведку не страшно пойти. Я всегда с улыбкой его вспоминаю. И, в общем-то, всегда хочу, чтобы он долго очень и счастливо прожил свою жизнь и, в общем-то, сделал для нашего кыргызского предпринимательства что-нибудь такое еще интересное.
Dear my friend, again, Dorothea. Дорогой мой друг, я знаю, скоро у тебя юбилей. Прими мои поздравления. Я знаю, что у тебя отличный бизнес, отличная семья. Ты успешный человек. И я думаю, что во всем ты достигнешь еще большего успеха. Ты очень хороший человек, и тебе, и твоей семье я желаю только самого лучшего. Мысль, да, в голове есть цель, задача, мысль. Ну, некая азбука. В соответствии этой мысли я делаю некое действие. Действие через определенный поступок. Через этот поступок формирую некую привычку. Привычка формирует характер. Характер определяет твою судьбу. То есть моя судьба только в моих руках. Жизнь одна, настоящая. Все, что я могу, должен сделать сегодня, да? Пока я живу.